Смотрите, суп. Побежали сюда. Это третья. Или вообще четвертая. Или вообще пятая часть. Вот эти. Ну, улица. И сегодня если что, в этой кепке будет главный персонаж. Хотите. И помните, здесь мы были? Что это? Это босс моей салфетка. О, боже мой. Фу. Надо передышать. Смотрите, заходит. Что-то вошло. Мы же пойдем отсюда, видите. Так. О, посмотрите, солнце. Так, ну ветер не такой, конечно, сильный. И теперь я, кстати, в школу буду с кепкой. И когда там будут сильные ветера, я буду с вот этой шапкой. Понял? И завтра, кстати, 9 мая. День Победы. А помните, я зачем-то 4 мая отметил День Победы? Не знаю, зачем я это делала. Ой, здесь говно. А еще мы здесь ели траву, больше я это не повторю. Так. Блин, рукам ходит. Вот в голове не ходит. Смотрите, здесь был такой объект. И, кстати, я где-то здесь гулял с друзьями. Ёб твою. Что это было? Пошли. Ребята. Кстати, пойдем в сторону, где моя школа находится. Что там происходит? Побежали. И вот такие вот одуванчики. Что это? Ого. Ёкарный театр. Хотя нет, туда не пойдем. О! Давайте посмотрим, пчелы есть. Что это? Пойдемте на мою площадку. Черт, что рядом с мизинцем? Пойдемте, я вам суп круглый. Смотрите, есть. Так. Здесь грязь. Ё-моё.
вкусно пахнет. И стоит запахло что-то. Или летом. Итак, лето не было полгода. Так, давайте посмотрим что-то. Вулкан. Здесь вот такой вот песок, посмотрите. Не подольше, лосито, море симахур. О, боже мой. Я создаю ураган. Да уж. Пойдемте. Что тут? Это что красное? А это, наверное... Что? Это не трава. Давайте зароем, как будто это трава. Ладно, шучу. Это еще я вчера зарыл. Что это? Похоже на пчелу некую. Но это точно не пчела. У нас сейчас здесь очень редко пчелы водятся, поэтому если вот в июне здесь прям начинает очень много быть пчел, на одуванчик. Я еще помню, как-нибудь здесь был такой большой сугроб, который уже растаял. От него ничего не осталось, серьезно. Трава у нас уже зеленеет, чайки. Вон они. Но это не совсем чайки. Да, чайки у нас здесь часто, но сейчас, походу, нет. Вот трава как зеленеет. Ну, и вот на деревьях. А не холодно, серьезно. Окей, что тут валяется? Понятно, говно какое-то переходит дорогу. Посмотрите. Это же такое. О, вот здесь птички, смотрите. Коробочка для птичек. Пойдем. Что это за... Туда мы не пойдем. Окей, это обрыв. Здесь еще есть какие-то выжившие. А здесь вот здесь одна земля или грязь. Это что такое? А кто-то шумит. Окей, побежали. Как здесь шевелят снег, видите? О боже, что это отвратительно. Окей, через это перейдем. Вот здесь моя. Не хочу туда идти.
заодно и спортом занимался. Мне что-то здесь писин. О, боже мой. Окей, я доделал. Сейчас я посмотрю. Но в кроссовках я буду уже где-то 10 мая ходить. А вот без куртки уже где-то 18. Окей. Я почти. Побыстрее. Блин, это прям пешеход. Да блин, что это так? Меня подбежит. Знаете, сколько оно весит? Думаю, где-то 7 килограмм. Ох ты ж. О май гад. Помните эту? Со вчерашнего? Нет. Окей. Это у меня. Опа. Вот это было нормально. А! Я поцарапался. Ёб твою! Я камнем поцарапался. Сволочь. Не говорите то, что это так. Я это уже 5 миллиардов раз видел, блин. Ё-моё. Смотрите. Окей, спрыгиваю. Ой, спрыгиваю. Я разучился говорить. Хорошо то, что завтра выходной. Не надо в школу будет идти. Мустафа, Бабаруба и да. Так, что это за крышка-то? Вы повесились, ёпта. О май гад, вы реально повесились. Воу. Ладно, шучу. Пошли. Окей, это было нормально. Что? Это моя кровать. Слышите, вы какие вредодосы. О, пидопа. Мам, я хочу быть как Газан, такой же хулиган. Петя, мы стреляли, бархатные тяги, баб, я хочу. Я думаю, за мной никто не следит. Или я подозреваю. Ёпта. Да здесь ёкарты. Где-то невозможно пройти. О, пошел. А помните, вы 19 мая только снимали вот это площадку? О май гад.
Пишите в комментариях, на что это похоже. О, здесь какой-то шланг. Или это не шланг? Пойдемте туда лучше. Окей, это была рыбалка. Окей. Что там штит-то? А что где-то штит? Ну, о боже. О боже. О, что? Я пытался сказать другое слово. Откуда у меня боже мой? Это реально не я. О боже. Это серьезно. Это невероятно. Окей. Какой кайф! Это просто чак какой-то. Последний. Какой кайф! Это видео 19 все, площадки больше здесь нет. Вот это. Все, нету этой горки. Куда ее убрали еще? Это полгода назад. Я СД затерял. Ну, вон там стояла пивка. И вот там, походу, было что-то написано про город. Это полная хера будет. Ой, да. Упаду. Это разве? Это прям... Что это? Ой. Здесь есть видео.
Я не понимаю, что это. О, я здесь когда-то упал. 2 года лишнего назад. Или 1 год. Пусть здесь птицы нас рядом. Все сдавят. И здесь тебе это. Опа, качель капуста. И здесь здесь босс. Ай, или что, комар укусил? Нет, все та же обросла. Все, я заканчиваю это видео. Это не совсем интересно. Все, всем пока.